В этом видео я расскажу, как за 6,5 евро самостоятельно посетить Лугано и посмотреть 19 главных достопримечательностей этого итало-говорящего города в Швейцарии. Вы узнаете, как бюджетно сюда добраться от озера Комо или Милано, а также, что можно посмотреть в Лугано за один день, какие там цены на еду, где попробовать вкусное мороженое и как найти самые красивые места этого города. Вы получите маршрут с пошаговой инструкцией и сможете легко ориентироваться в городе. До Лугано удобнее всего добираться на поезде. Если ехать от Милано, то нужно будет сесть в региональный поезд на центральном железнодорожном вокзале Милано Централе и доехать на нем до железнодорожной станции Лугано. Цена проезда составит 10,5 швейцарских франков или 11 евро. Данный поезд ходит раз в час, начиная от 6 часов 43 минут утра и заканчивая в 21:43 вечера. Время в пути от Милано до Лугано составляет 1 час 15 минут. Билеты можно купить как в кассе на ЖД вокзале, так и в автомате или онлайн на официальном сайте, который указан. Этот поезд Reggio Expresso 80 курсирует как раз между городами Италии и Швейцарии, в частности от центрального вокзала Милано, проезжая ЖД-станцию Комо-Сан-Джованни на озере Комо и доезжая непосредственно до ЖД-станции в Лугано. Расписание поезда есть на сайте, который указан ниже. Если на нем добираться из города Комо от ЖД-станции Комо-Сан-Джованни, то цена проезда составит 6 швейцарских франков или 6,5 евро. При этом поездка по времени составит всего 35 минут. Так что это будет самым оптимальным и бюджетным вариантом, чтобы добраться до Лугано. Таким образом, вы сможете посмотреть как озеро Комо, так и швейцарский не менее красивый город. Приехав на ЖД-станцию Лугано, первые достопримечательности, которые вы сможете увидеть, будут Кафедральный собор Святого Лаврентия, муниципалитет города Лугано, площадь Реформации, улица Виа Насса, церковь Санта-Мария-де-Анджели, музей современного искусства и культуры, площадь Манзони, фонтан Мочетти, набережную Лугано и парк Чани с красивыми воротами, клумбами и виллой. После того, как вы доедете до железнодорожной станции Лугано, выйдя из вокзала, вам нужно будет спускаться вниз по лестнице, чтобы попасть в старый город, где и сосредоточены все основные достопримечательности данного курорта. Для этого в навигаторе Maps.me указывайте нужные названия, которые я показала на карте и которые я дам в текстовом документе инструкции, прикрепленной в описании к ролику. И данный навигатор проведет вас к нужным местам. Спускаясь вниз, по пути вы встретите Кафедральный собор, а дальше попадете на площадь Реформации с муниципалитетом города Лугано. Пройдя его, вы сможете выйти на улицу Виа Насса. Она считается главной торговой улицей города, где расположено немало магазинов класса люкс. Вы там встретите такие бренды, как Gucci, Versace и много других. Данная улица очень симпатичная, и по ней приятно прогуляться, рассматривая интересную архитектуру попадающихся зданий. Лугано – это город в Швейцарии в кантоне Тичино, расположенный возле границ с Италией. Он находится на берегу одноименного озера между двух гор – Монте-Саль-Сальваторе и Монте-Бре. Здесь большая часть населения разговаривает на итальянском языке, поэтому отчасти вам может показаться, что вы оказались в Италии. Вообще в Швейцарии 4 официальных языка – немецкий, французский, итальянский и ретро-романский. И в каждой части Швейцарии, кантоне, разговаривают преимущественно на своем языке. Лидирует, конечно же, немецкий, но и другие преобладают в определенных городах. Если говорить о Лугано, по сути все основные достопримечательности данного курорта сосредоточены в старом городе и расположены недалеко друг от друга, поэтому непосредственно внутри города особого смысла использовать общественный транспорт нет, поскольку все основные места можно обойти за один день, прогуливаясь вдоль набережной или центральных улочек города. И в этом и есть основной плюс данного курорта, поскольку цены в Швейцарии практически на все достаточно высокие. Кстати, некоторые жители Лугано даже ездят закупаться в магазины Италии, чтобы сэкономить, ведь расстояние между городами в данном случае небольшое. И хоть Италия также не считается самым дешевым курортом, но в сравнении со Швейцарией уже кажется не такой уж и дорогой. Кстати, как сэкономить и где бюджетно покушать в Лугано, я расскажу чуть позже.
Пройдя улицу Виа-Насса, вы выйдете к церкви Санта-Мария-де-Анджели и попадете на набережную Лугано, по которой также приятно прогуляться, поскольку там открываются очень красивые виды на озеро Лугано и город в целом. Возле церкви расположен музей современного искусства и культуры. Каждый первый четверг месяца с 16:00 вход в арт-центр бесплатный. Музей работает каждый день с 11 утра и до 18:00 вечера, в четверг до 20:00 вечера, а в субботу и воскресенье с 10 утра и до 18:00. Здесь можно встретить гуляющих лебедей и сделать немало красивых фотографий. Ну а дальше уже нужно будет идти в противоположную сторону, фактически возвращаясь обратно, откуда мы пришли, только гуляя уже по набережной Лугано, где будут открываться красивые виды на горы. Лугано – это южный город Швейцарии, расположенный в его итальянской части. Здесь находятся главные банки, казино, много кафе и ресторанов, а также модные бутики. Хоть данный город и не обладает большим количеством достопримечательностей, но он все равно привлекает туристов своей особой атмосферой итальянского стиля. Кстати, туристы, которые останавливаются в местных отелях, получают бесплатно карту для проезда Ticino Ticket, которая действительно до конца дня их отъезда из гостиницы. С данной картой впоследствии можно бесплатно передвигаться на общественном транспорте в кантоне Тичино. Но, как я ранее уже говорила, особого смысла в использовании общественного транспорта лично я не увидела. К тому же из-за высоких цен многие предпочитают останавливаться в гостиницах Италии, а в Швейцарию просто приехать и прогуляться в течение суток. Так выходит значительно дешевле. Набережная Лугано – одно из самых любимых мест для прогулки не только туристов, но и местного населения. Ее длина составляет около 2 километров. Прогуливаясь вдоль нее, вы дойдете до главного и очень красивого парка Чиани, где расположена одноименная знаменитая вилла. Это одно из самых популярных мест в городе Лугано, где любят отдыхать местные жители. В нем можно увидеть множество разнообразных растений и деревьев, а также красивые цветочные клумбы, пруды и фонтаны. Парк Чиани работает каждый день с 6 утра и до 23:00 вечера. Здесь открываются очень красивые виды, поэтому любителям фотографий советую оставить побольше времени для прогулки в парке, если хотите его всего обойти, поскольку он достаточно большой по размеру. Следующие достопримечательности, которые вы встретите по пути, будут Вилла Чиани, Дворец Конгрессов, Реформатская церковь, Церковь Сан-Пьетро, Церковь Святого Роха, Церковь Святого Антония и Девы Марии Непорочной. В самом парке вы увидите также одну из популярных инстаграмных локаций для фотографий – ворота с красивым пейзажем на горы. Некоторые почему-то путают данную локацию, предполагая, что она расположена на озере Комо, и ищут ее именно там. Однако она находится в Лугано. Прогулявшись по парку, можно выйти к дороге и идти в сторону горы Монте-Бре, где дальше вам также встретятся не менее красивые виды. Кстати, чтобы попасть на вершину горы с ее красивыми обзорными площадками, можно воспользоваться фуникулером, который там расположен. Однако удовольствие это не из дешевых. Цена проезда в одну сторону составляет 17 швейцарских франков, а в обе стороны 26 швейцарских франков. Как видите, тот же фуникулер на озере Комо на порядок дешевле. К тому же по отзывам рассказывали, что на нем как-то застряли туристы на 2 часа и сервисом в итоге остались недовольны. Поэтому лично я решила не прибегать к его услугам, и мне вполне хватило вида на гору с дороги.
Что же касается еды, то самым бюджетным вариантом будут закусочные кебабы, раскиданные по городу, где за 5-7 швейцарских франков можно покушать хот-дог или что-то вроде шаурмы. Одна подобная закусочная, кстати, как раз расположена недалеко от парка Чиани. Ее очень расхваливали и назвали лучшей в городе, поскольку в некоторых других закусочных могли жаловаться на малое количество мяса при заказе, а здесь, в общем-то, с этим порядок. Если же кушать в кафе и ресторанах, то средний чек составит от 15-20 евро и выше. Поэтому еще одним вариантом, где можно экономно покушать, являются супермаркеты сети Migros, Coop и Denner, расположение которых я показала на карте. Там есть готовая еда, вроде бургеров, сэндвичей и тому подобное, которая выходит по деньгам значительно дешевле. А после 18:00 на отдельные позиции действует скидка 50%, так что здесь можно будет существенно сэкономить. Также очень советую попробовать мороженое кондитерской ванили, которое расположено возле площади Манзони и Реформации. Цены здесь, конечно, выше среднего, но оно того стоит. В следующих выпусках я расскажу, как самостоятельно добраться до таких городов Швейцарии, как Цюрих, Люцерн и Берн, а также покажу, какие там есть достопримечательности и что можно посмотреть за один день. Если мое видео вам понравилось и оказалось полезным, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить следующие обзоры с инструкцией к путешествию.